и сделали щелк-щелк. Если стойка правильная, если абсорбция отдачи правильная, патроны приходятся рядышком. То есть много времени это не занимает. Как только вы что-то из этого запороли, стали боком, либо прямые ноги, либо там зажатые локти, второй выстрел берет больше времени, потому что стволу приходится стабилизироваться по горизонту, а не только по вертикали, то есть не откат и возврат. А такой происходит колебание. То есть, как только у вас вернулась мушка или точка обратно в центр, сразу же происходит второй выстрел. Но бить по спуску не надо, и отпускать его далеко не надо. До щелчка, то, что я говорил. Почувствовали возобновление Уэсэма и обратно. Щелк-щелк, потом переводим оружие в голову и делаем прицельный выстрел. Он не должен быть в том же темпе, в котором двойка. То есть должно быть бам-бам-бам. Вот так. Два выстрела в корпус на вскидку и один прицельный в голову. Понятно? Так. Шесть патронов, два подхода. То есть бам -бам. -бам. О, Голову опустили в готовности. Свои И еще раз. Сейчас раз, Разошли Разошли все. Николай. Ап. Я...